Кубанський козачий хор відзначає 200-ліття в сніданку з 1 плюс 1. Просто зараз у нас а, гостяться Володимир Заніздра і Євгенія Дживага Солісти Кубанський козачий хор. Зараз зараз саме час рамокс запитання від нашого спонсора торгівельної марки Якоб Сумнар». Говоримо українською все розуміти, тому що ще на початку минулого століття федеративно Кубань була долучена до України. Ми знаємо, тому ми майже ну, земляки. А інша моя половина до речі, теж з Кубані, Краснодара, Майвір і так далі. І ще раз вас зі святом, скажіть, Дякую. будь ласка, на вашу думку які більш значущі події відбувалися в історії вашого колективу за 200 років? За 200 років. Ви знаєте, я хочу сказати, що, напевно, найважливішим событием это было это было столетие Кубанского казачьего хора. Это было в 1911 году. А праздновался этот юбилей в Краснодаре. Тогда ещё Екатеринодаре. Э, коллектив выезжал в Москву, концерты праздничные проводились в Большом театре. Вот. Также значимым событием, поскольку мы сейчас находимся в Украине, я думаю, что наиболее значимым событием это было присуждение коллективу Державной премии Тараса Шевченко. Угу. Это было в конце 80-х годов. И, пожалуй, значимым событием за это время для современников, для наших, это явилась дата, это в 1974 году приход в наш коллектив нашего ныне действующего художественного руководителя Виктора Гавриловича Захарченко. Я думаю, то, каким знают коллектив наш сегодня, в этом основная заслуга его. Евгения, на вашу думку. Ну, все-таки, я думаю, тот праздник, который мы сегодня отвечаем, это, конечно же, 200-летний юбилей, вот, в котором мы лично участвуем, тоже присутствуем. Я думаю, что это, конечно, на сегодняшний день самое яркое событие, которое могло бы быть за всю историю куба Есть двинок есть квитки на концерт 200 руки в Кубанском хору. Доброго ранку. Доброго ранку. Так. А звідси, будь ласка. Мене звати Володимир, місто Полтава. Скажіть, будь ласка, беріть вже проводити... на Київ, так. Ну так, да, плануєте ви найближчим часом проводити свої гастролі і, скажімо так, чи плануєте до Полтави завітати? Дуже хотілося б побачити Де вас. В Україні. На... Найближчим Тені. часом так. і в Полтаві коли? Так. Я могу сказать, что отсюда с Киева мы выезжаем послезавтра на Харьков. Так. Вот. На этом наши пока юбилейные гастроли по Украине заканчиваются. Но по поводу Полтава я могу сказать это одно: что в Полтаве наш коллектив очень частый гость. Да. Очень частый. Мы бываем очень часто. Я могу сказать, что, ну, наверное, каждый год бываем. Просто нужно следить за рекламой. А, майже 150 людей в вашому колективі, хто приїхав цього разу в Україну. Я знаю, що ви готуєте навіть не просто ну спів та російських пісень, народних пісень українських. а Це буде спектакль. Спектакль власне історія російського і українського козацтва. Так а, якщо у нас є відео, будь ласка, покажіть його на екрани, ви можете прокоментувати власне і розказати, що ми побачимо на сцені Палацу України. В данный момент вы видите шуточный танец, который называется «Мазуровий». В данный момент. Ну, помимо этого, я хочу сказать, я могу говорить, да? Да, почти. А помимо этого, я хочу сказать, что в первом отделении вы увидите программу, составленную из черноморских песен. Черноморские, вы знаете, что раньше э, Кубань называлась э, Черноморье. Черноморье – это о, украинская традиция это украинские народные песни. Ну, естественно, они со временем, естественно, как мы говорим, обрусились. Они уже несколько поются немножко с русской традицией, но эта песня изначально украинские народные. Также в первом отделении вы услышите духовное произведение. Духовное произведение – это основа нашего творчества, это то, с чего начинался коллектив. Вы знаете, что в 1811 году коллектив был основан как певческий казачий хор. Он был основан при храме Александра Николаева в Екатерина Даре. Хор участвовал во всех литургиях, службах. Помимо этого параллельно велись светские концерты. Талик также пел казачьи, народные песни, песни наших классиков, классические произведения. Вот. И помимо этого в первом отделении вы услышите народные украинские песни, а второе отделение уже будет составлено из песен линейных казаков. Линейцы, это вы знаете, это люди, которые пришли на Кубань уже из России, со стороны Воронежа, с Курска, то есть русские люди. То есть большой, конечно, отпечаток на нашу традицию, также принес и Кавказ. Вот то, предположим, во что я сейчас одет. Это... Так, а будь ласка, покажите и расскажите Пожалуйста. историю вашей ваших костюмей, Пожалуйста, твоих... Я могу встать. Так, будла. Вот. Вот посмотрите: то, во что я одет, это называется черкеска. Это течение уже. Это Пеничный Кавказ, дорогие. Да. Это, это уже направление Северного Кавказа. Угу. Куманские казаки взяли этот костюм уже у черкесов. На самом деле он очень красивый, как вы видите, но на самом деле он не столько красивый, как он очень удобен, как очень удобен. Вы знаете, что сколько песен уже было составлено, например, песня, говорят, «Только бурка во степи казаку подруга», все это. Вот видите, вот мы как раз сейчас бываем за рубежом, постоянно иностранцы спрашивают, что это такое. Я даже хотел Да. Я как -то... Да, но вы не первый. Это называется газыри. Газыри. Ага. Значит, вот каждый газырь, каждый газарь, газырь, это порция на один выстрел. Так. В нее откручивалась по резьбе, засыпался порох. порох. Это хранилище до пороха. Угу. Засыпался порох, забивался шомполом и стрелял. Кинжал я, Рушницы, а будет на концерте. <сорки> <сорки> <будет на> концерте. <сорки> Евгений, расскажите про свои а, Значит, жены, если... женский костюм он представлен все-таки как больше украинский, все-таки как кубанский казакет выход из запорожцев. Вот много взятых элементов, как вы видите, вышивки украинской, Да, вот головные уборы, платки, маки, все красиво, ярко-красочно, пысанка, а в том числе костюм называется Черноморье. Вот Черноморские казачки. <сорки> А, да. Ну а іще ще одне більш значуще подія. Ну як на мене, ну, я думаю, що ви поводитеся в історії колективу хору. І Ще раз нагадаю, що в 90-му році цей колектив першим виконав пісню ще не вмерла Україна. Він слави неволя, а, яка була свого часу забороненою, а після вже стала, як ви знаєте, гімном України за що. Ми дякуємо, звісно, цій да. історії вам. А, я Если можно могу... попросить вас... Я а... могу сказать, добавить к этому. Песня вот, «Гимн членов Украина. Украины». На самом деле, на Кубани эта песня записал Виктор Гаврилович Станислав Северинский. Это была просто э, кубанская казачья песня. Она сейчас поется как кубанская казачья песня. Чей номер лукраїна. Она была записана в станице. Украинская народная песня. Но на самом деле эта песня действительно стала на украинским гимном. Ну, і заспівайте щось, що можна. Я спою авторську пісню Віктора Гавриловича, називається На Кубань бічка. Євгенія Дживага, солістка Кубанського козацького хору Сніданко з один присудин. Кубань річка, ой, невеличка, я 啊！ Ми ж я думаю, що, що всіх наших солістів повна своєї красії у віті ви сьогодні і завтра в паласі України. Лучше за 200 років. та історія а, куба російського та українського козацтва. Майже спектакль буде обов'язково на сцені і двохсотріччях визначаємо кубанську козачого хору. Дякуємо вам. Я нагадаю, що у нас був Володимир Занізд Євгенія Дживага, солісти кубанського козачого хору. Подякуємо нашій гості, нашим гостям, гостю за таку цікаву розмову, а як монарх за цю чудову атмосферу, яка царювала сьогоднішнього ранку в студії Сніда.